Фамилия.

все, хватит. Давай. Да, да. Может быть, может. Дай, что? Дай, что, пропустите. Дай, что, пропустите. Георгий Плащица, председатель. Одесская областная организация «Социальная социальность» – это Центральская коллегия людей с обмаженными возможностями и координатор инициативы «Дорога жизни». Вот в рамках данной инициативы, собственно говоря, эта группа была сюда завезена людей с Краматорска, Славянска, Дружковки, в основном, с люди с инвалидностью и организация общественная детей с инвалидностью. прошло время, там в этих городах навели почти порядок. И я бы сказал, что люди, это я называю региональные отличия. Если бы, мне кажется, жители Одессы еще бы долго ждали, пока порядок наведут. А вот жители Донбасса едут, несмотря на то, что опять, буквально там через какое-то недалекое расстояние. Сегодня вы выезжали 104 человека, из которых 15 человек на эколитной колясках, 25 детей с проблемами ДЦП. по чрезвычайным ситуациям, потому что мы всегда, когда обращаемся за помощью в МЧС, в ДСНС, в Детской области, то мы всегда получаем помощь. Во-первых, мы бы не смогли бы э, на самом деле такое большое количество людей э, даже и за час от автобуса к сервис-центру вещи сначала нужно было помочь вынести и положить. Потом от сервис-центра до, до вагона, а потом с вагона. Внутрь, это очень сложно, то есть 15 человек, коляски э, не проходят. Вагоны у нас пока что не рассчитаны для людей с инвалидностью, поэтому с каждым нужно возиться, снимать коляски, заносить. Потом вещи, вещей тоже немало, люди ехали, не знаю когда вернуться. Ну и байки в дорогу, то есть это очень большой объем работы. Если бы, э, так как мы поначалу делали, в самом-самом начале мы брали э, то там, ну, почти целая. Поэтому, когда люди знают, люди формы, у нас все работает на Это, для нас это очень большая помощь. Значит, люди ждут действительности каких-то новостей отходов, чтобы окончательно Мы завезли сегодня, скажем, организовали выезд э, двух вагонов, а, э, наверное, я думаю, через неделю-две-три будет еще 2 еще два года. Но ну, это опять же, в Одесскую область завозят несколько координационных таких вот вдруг, людей, поэтому э, наших тех 600 человек, которых мы завезли, и из них уже больше 400 вывезли постепенно. Вот. Почти, скажем так, мы людей возвращаем в Но еще много людей остается там. Опять же, нам все равно, если к нам обратятся с других групп с помощью, чтобы мы помогли вывести, мы Так мы и делали до этого. Единственное, это не были вагонные такие большие группы. Это были по 10 человек, по 5, по 15. То есть люди обращались, мы просто покупали билеты и вывозили. Ну, как бы, отправляли. Начальник сектора подготовки организации службы подразделений подполковник службы гражданской защиты Петков Виталий Степанович. Силами личного состава была оказана помощь людям, которые отправляются сейчас в Луганскую область к себе, к себе домой. Значит, на руках, непосредственно на руках, что называется, заносили в вагон инвалидов, инвалидов, которые насчитывают около 15 человек, которые прибыли на инвалидных колясках, на инвалидных колясках, а также была оказана помощь детям, детям инвалидам, инвалидов и так далее, и так далее. Поэтому сейчас вы видите на ваших глазах уже поезд отправляется, непосредственно люди уезжают в свои дома, чтобы расселиться уже у себя дома, которые были у нас на протяжении месяца, полутора месяцев у нас на территории Одесской области.